Всем привет! Хочу показать, как я буду формировать в стиле бонсай свой послен. В прошлый раз я его пересаживал. Вот такую плошечку. Вот она. Плошечка. Вот. Сейчас я хочу его подкорректировать. Вот здесь, в этом месте. Вверху здесь. Лишние ветки мы сейчас уберем. Так, это у меня лицевая сторона. Лицевая. Я его хочу стиль сделать порыв ветра. Вот эту веточку мы сейчас вот эту уберем вместе с ягодкой. Так, эту мы веточку убираем. Отчикаем. Вот такую ветку мы с ягодкой убрали. Она нам не нужна. Можно укоренить, можно... Я выбрасываю. Проще с ягодки выращивать. Так, сейчас мы уберем, вот здесь подрежем. Подрежем вот эту. Сейчас, секунду. Да что ты. Сейчас мы подрежем вот здесь. Ягодку уберем, чтобы она не тянула лишние соки. И подрежем веточку вот здесь. Вот эту, чтобы она ветвиться начала. Мы ее вот тут подрезаем. Раз. Ягодку тут мы убираем. Дальше. Вот эта ветка. Вот эта ветка. Мы ее полностью убирать не будем. Но чтобы она туда в сторону далеко. Лицевая сторона вот эта. Поэтому мы вот эту часть ветки, мы ее, наверное, укоротим вот здесь. Вот. Вот так. Тоже вот эти ягодки мы уберем. И оставим вот такой вот. Вот так оставим. Получится у нас вот такой вот кустик. Вот он. То есть порыв ветра будет типа вот с этой стороны сюда, в эту сторону. Обе ветки, нижние и верхнюю, пускаем сюда. Эту веточку мы оставим. Здесь будет вот эту пока маленькие листочки мы оставим тоже для утолщения веточки. Но в принципе здесь не нужно уже утолщать. Мы эти листики убираем. Тоже утолщать нам немножко надо вот здесь. А вот эту часть, вот эту пенечек мы удаляем. Удаляем, подровнем. Подравниваем, чтобы было здесь поровнее. Послен пахнет вкусно. Он, правда, ядовитый, но листья у него такие пахучие. Интересно. Так, вот эту часть мы потом лезвием немножко. Даже не лезвием, мы сейчас вот так вот сделаем. Вот так, все. Эту часть мы укоротили. Теперь оставим вот эти две. Вот эти две веточки мы оставим. Вот так получается у нас. Вот эти две, вот это в правую сторону. Вот эту ветку, нижнюю, вот эту часть мы сейчас тоже укоротим.
нам не нужна такая большая, вместе вот с этим большим листом. Она нам не нужна. Тем более она идет внутрь кроны, она нам не нужна. Мне нужно, чтобы она в эту сторону как бы шла. Здесь я остановил рост, чтобы она здесь обрастала веточками. И даже вот эта ветка как бы, мы пока ее оставим, чтобы вот эта веточка немножко утолщилась. Она слишком худенькая. И вот эти пока оставим на листочки. А потом уже подумаем. А вот здесь мы вот здесь вверх чуть-чуть срежем. Так, раз. На почку, чтобы она как бы здесь становилась. Не внутрь шла, а как бы сюда она шла, почка. Нижнюю оставим почку. Так. Ну, мы ее больше дальше, ну, далеко сильно гнать не будем. Так, как бы немножко сюда, за пределы. И как плошки немножко дальше прогоню. Тогда это самое. Ну, послен, он же, это же не дерево, семейство посленого. Поэтому сколько он проживет, так интересно. А потом уже ближе к весне, когда я на балкон уже, в смысле, на лоджию вынесу, тогда я оборву все вот эти листочки полностью. Вот эти все. Потому что они мне будут не нужны. Она нарастит быстрее. Эти старые листочки я обрываю, я за лето 2 раза обрываю их. Полностью остаются голые ветки. Потом она дает новый прирост, как бы обновляется послен. А ствол остается прежним. Он как бы задревеснел. Вот плохо, что он не утолщается сильно. Так, как дерево. Ну, сколько уже? Мне-то его подарили маленький кустик такой. А он у меня, я не знаю, сколько ему было. А у меня он уже сейчас будет год. Какой-то у него странный запах. Каким-то, как маслом пахнет машинным почему-то. Не знаю почему. Когда я в прошлый раз резал, у него запах другой был, а сейчас какой-то другой запах. Странный какой-то. Может, то, что почва поменял? Из-за этого. Вот такой вот хотел вам показать. Вот такая произошла у меня формировочка моего бонсайчика. Такой он получился. Так, вот плошка. И вот полностью бонсай. Ну, в стиле бонсай, смотри, какой бонсай? В стиле бонсай весь этот мой послен. А ягодки они потом вот по осени опять будут. Ну, в принципе, и лето цветет, я ему не даю, просто убираю. Это я оставлял тут для красоты на Новый год, чтобы были эти. Так, вот это вот у меня внутренняя как бы сторона, а это стоит у меня к солнцу. Но в этот раз я буду ставить вот так к солнцу, чтобы ветки не кидал в ту сторону, как бы, а все тянулись сюда. Ствол я основной сформировал, как бы, и теперь, чтобы ветка вот эта шла, и вот эти все ветки сюда. И назвал я его порыв ветра. То бишь ветер слева направо будет дуть. Будет называться порыв ветра. Вот такой вот у меня посленчик. Ну всем пока. С вами был канал Цитрусы на Сахалине. Алексей. Заходите на мой канал. Нравится, подписывайтесь. Ставите лайки.